И всем привет! С вами Хоропел Гость. И сейчас мы будем играть у Гренни. Да, ребята, мы сейчас будем играть у Гренни и Грандпа. Погнали! Так, ребята, я последний раз снимал видео, а она меня что-то перестала. Ну, простите, что она, так сильно вылетала. Потому что памяти не было. Ну, снимать уже перестал. Ну, давайте начинать и все заново. Так, ребят, ну все заново начинать теперь. Все заново. Все заново, теперь начинать. Что за фигня? Теперь на все заново будем начинать. Что за фигня? Зачем я тогда на вертолете прохожу? Что за фигня? И зачем я ее так тогда прохожу? Ладно, ребята, мы набираем 10 лайков, чтобы пройти ту игру. Ну да, давайте мы набираем 10 лайков, и мы проходим эту игру. Мне вылетает. Вылетает дофига. Куча вылетает. Вылетучих. Не знаю чего. Потому что мне это запись достал, понимаете? Телефон, Вот. Ну давайте побыстрее-то. Можете, давай иди побыстрее, сюда иди. Быстрее, шевелись. Все. Давай. I see you. I see you. Ничего.
Валите. Не пропадай. Смотри, перекрути. Всё. Дед, сюда. Дед! I see you. Давай быстрее. There you are. Беги. Беги, бро. Беги. Давай. Кусочка. Быстрей. Крути. Может на кошмаре за один день пройдем, можно пройти за один день. Иди, давай вернись. There you are.
быстрее нужно надо. Пошевелись, деда. There you are. Окей. Всё, давайте. И может быть и... I see you. Медлючий ты, деда! Ах, вы уроды! Ах, вы уроды! Ах ты ж урод! Бабка урод! Бабка уродничает! Бабка, что ты за уродка? Ай, ты бабка! Слепанутая! You want to play? Давайте, бабка. Так, а на улице есть где-то бензин, да, я так понимаю? А пауки там включат вертолет. There you are. Беги, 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 беги. Блин! Ты что здесь делаешь? Тупануто! Бабка, ты заколебала тупеть. Да блин, как меня бесстыдно убивают. Давай. Давайте. Только не мне, пожалуйста, дивись. Ты не офигела? Ты заколебала. Бабка, ты заколебала. Бессердечные. Бабка, звонок совсем офигел. Звонок. Может этому ребенку Слендерина надо, блин, звонок отрезать, чтобы он отпал. Звонок тупой, блин, понимаете? Не говорите, что он голодный. Вот, блин. Из-за вас, бабка и дед, будете сами, блин, заводить вертолет.
Согласен. Want to play hide and Всё. Они там. Here you are. Все. Они совсем офигели. Сейчас возьмем какой-то, я не знаю. Ах ты бабка. Да нет, пар попил, не смейтесь. Не смейтесь. Детство. Открылась. Всё. Чиним вертолет. Почини. Ой. Э! I see you. Патрон куда делся? Бабка, блин, тупая. Ну вы тупые. Бабка, зачем ты, блин, поглотила? Не знаю чего. Ладно, бабка, не обращай на вас внимания. Тихо. Вот. Нет, бабка, не могу. Давай, может, Aha.
Все. Че, дед опять проверяет меня? Черт. Ну, я бензин взял. Окей. Бензинчик взяли. Куда бабка пойдет? Бабка. Хорошо, иди, давай. Давай, хорошая бабка. Но ты не тупа, бабка. Бензинчик хорошо взял. There you are. Ха-ха-ха-ха-ха, вот вам! Ну чё, старый пердун, не смог меня поймать. Грэнчпа, I see you. так. Вот и все. Наливаем бензинчиком. Окей. Заполнили каникулы. Ключа еще нет. Погнали. Ну, ребята, ну все ходим. Блях-муха, бабка. Ладно, все. Ладно, берем. Блин, ребята, надо спасаться. Спасите. Надо спасаться. Блин, не пройду. Ну чё? Всё,
Да уйди ты. Ключ, все, мы выбрали. Может, возможно, и бабка нас убьет. Блин, надо спасаться. Бабка, вали уже. Да вали, бабка. Отчет. Фух, мы сбежали. Есть! Так, почти. Почти. Чуть-чуть осталось. Давайте, чуть-чуть осталось. Еще последний разочек надо пройти. Все, мы прошли. Фух, да, мы прошли. Да! На вертолете мы прошли. Фух, да! Мы наконец-то на вертолете. Да! Да! Ребят, я уже вам говорил, что нужно пройти на вертолете. Ура! Так, все, ребята, на экстриме прошли. Да. Ладно, ребята. Так, сбей их, вертолет. Вертушкой сбей их. Да. Фух, да, ребята, мы прошли. Ладно, ребята, нам пора заканчивать. Ребята, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, комментируйте, пока.